Здравствуйте. У меня началась такая проблема. При резком ускорении на первой и на второй передаче появились удары по кузову. Очень неприятно. Стал лазить в интернете. Основная информация была про заднюю упору, которая находится там внизу. Залез, все нормально. Искал, лазил, нашел причину. Передняя опора. Так, сейчас если... Опа. Вот трещина, видите? Крепится на 3 гайках. Раз, два и внизу там 3. Лопнула вот это, ослабла верхняя и нижняя. Это осталось затянуто. И ухо, естественно, отломилось. В дальнейшем планируется замена, как найду. В данном случае затянул, просто подтянул эти 2 гайки. То есть, в принципе, ездить пока можно. Через датчик заднего хода долил масло, потому что через нижнюю шпильку сочилась, видимо, шпилька с полостью сходит. Вот. Снял все через фильтр. Фильтр снял, и под ним все, в принципе, доступно. Замена будет также производиться. Под двигатель подложим упор и заменим. Но только остается ее найти. В магазинах пока не нашел. Ладно, удачи.